Всем привет, я Рябов Михаил, технический специалист. Сегодня в рубрике «Дежурный по гаражу» я нахожусь на станции сети Евроавто на Придорожной аллее. Сегодня у нас в работе автомобиль Шкода Rapid с мотором 1.4 по имени Саха и прикрученный к ней DSG DQ200. И Rapid у нас сегодня храпит. Из названия ролика, скорее всего, вы уже догадались, о чем пойдет речь. Но все-таки история данной поломки этого автомобиля такова. Автомобиль был полностью исправным, рабочим, обслуженным. И его оставили на новогодние праздники за ненадобностью на стоянке. А когда пришли через 2 недели и запустили его, то услышали посторонний звук из-под капота. Да, согласитесь, это ненормальный звук. В момент работы двигателя я услышал посторонний звук, но он не связан с поршневой группой самого двигателя. Я слышу, что это какой-то из навесных агрегатов. Это может быть как генератор, компрессор кондиционера, 2 ролика, ну или помпа. Диагностика этой системы выглядит следующим образом. Нужно просто снять приводной ремень и покрутить все эти навесные агрегаты руками. В нашем случае в этом нет необходимости, об этом расскажу чуть позже. Поломка компрессора кондиционера не такая уж и редкость. Они действительно умеют разваливаться, потому что в нем очень много подвижных частей. Это и поршневая группа, и блок цилиндров, и подшипники, на которых там все это крутится, и система клапанов. Но, как правило, в процессе работы кондиционера все равно есть какой-то шум, но он ровный. На данном автомобиле мы слышим посторонний треск и грохот. А вот все почему. Смотрите, вал вращается, а муфта там на компрессоре вся ходуном ходит. Диагноз поставлен. Развалился компрессор кондиционера. И, казалось бы, все просто. Откачал газ, поменял компрессор, закачал опять новый газ в систему и отдал машину клиенту. Но нет. В процессе разрушения компрессора он мог продуктами износа испачкать всю систему изнутри. А завод-изготовитель мне говорит, что если система загрязнена, то ее как минимум нужно либо промыть, либо поменять неисправные детали. Единственная надежда клиента, что это произошло в мороз. Компрессор кондиционера хоть и крутится, и давление в системе было, но он не создает циркуляцию по системе, поэтому все продукты износа, мы надеемся, остались в самом компрессоре. Надежда надеждой, но хотелось бы точно быть уверенным в том, что система чистая, а для этого мы сейчас произведем несколько еще диагностических манипуляций. Я подключил к системе специальную такую прозрачную колбу для того, чтобы в процессе доставания газа определить его качество этого газа, посмотреть, есть ли какие-то примеси в масле. Предварительно в этой колбе мы создали разрежение, чтобы хладагент не помешался с кислородом в процессе отбора. А теперь можно приоткрыть один из кранов, наполнить колбу нашим газом с маслом для оценки состояния. На Придорожной аллее мы оказались не просто так сегодня. Мало того, что это подъемник Академии Евроавто, и здесь есть стенд со всякими разными штуками, на которых можно показать тот же самый компрессор кондиционера, ну и самая современная установка, которая позволяет не только откачать и закачать газ в систему кондиционирования, но и произвести его очистку. И так, пока установка выполняет отбор газа, расскажу по поводу причин выхода из строя самого компрессора. Их несколько: как отсутствие газа, его недостаток, так и избыток газа тоже может привести к гидроудару внутри компрессора и выходу его из строя. Но судя по тому, что установка мне пишет о количестве газа, его было в пределах нормы. Итак, я снял ремень, и пока компрессор прикручен на свое место, хочу открутить от него трубки, подающие на него газ. Заглянуть в трубки подачи для того, чтобы определить, есть ли там металлическая пыль или нет. Я, честно говоря, пыли здесь не вижу. Теперь осталось отключить разъем. 3 винта, и компрессор у нас в руках.
Честно говоря, по состоянию масла, мне кажется, что внутри система чистая, потому что продуктов износа я не вижу. И вот действительно видно, что специальные пластины оборвало, а подшипник, на котором вращалась муфта, отсутствует в принципе. Ни одного ролика не осталось. А отсутствие подшипника муфты может быть как следствием, так и самой причиной выхода из строя этого узла. Я вижу отсутствие подшипника и поврежденную муфту, но вал в компрессоре крутится. Если бы заклинил компрессор, этот бы вал не крутился. Так как Евроавто не занимается переборкой компрессоров, человеку было предложено несколько вариантов решения данной ситуации. Это установка бэушного компрессора с разборки сети Евроавто, либо установка нового компрессора. Клиент выбрал установку нового компрессора, а старый разрешил нам разобрать. Что же нам это дает? Во-первых, мы сможем точно определить первопричину выхода из строя, что ли это подшипник или это сам компрессор. А во-вторых, я смогу понять, если же все-таки разварился компрессор внутри, систему все-таки придется мыть. А если же там все чисто и хорошо, то мы просто поставим новый компрессор, дадим на него гарантию. Я добрался до клапанной системы компрессора, и, судя по всему, там на самом деле все чисто, здорово и хорошо. Так что первопричиной был не заклинивание компрессора, а просто износ наружного подшипника муфты. Итак, клиент выбрал новую деталь, и это Митака. Для меня, скажу честно, это впервые. Компрессоры Митака я никогда тоже не ставил, но ходил на тренинги, которые были посвящены этой товарной группе, которая у нас появилась тоже совсем недавно. И оказывается, что компрессор Митака создан на том же самом заводе, который является конвейерным поставщиком китайских автомобилей, ну, типа Чанган, Донфенг и всякое остальное. Отличие этого производства в том, что у них полный рабочий процесс, начиная от литья самих корпусов под высоким давлением, так и контроля качества на каждом этапе производства. Также на этом заводе есть свое собственное конструкторское бюро. Есть много запатентованных технических решений. Допустим, если обратить внимание, на этом компрессоре муфта выполнена уже по-другому. Также этот компрессор уже заправлен маслом, даже в комплект дали 2 перчатки для его установки. Единственное, что забыли положить, это уплотнительные кольца самих трубок подачи газа. Ну, благо они у нас есть в магазине. Казалось бы, приступаем к установке, но нет. Надо еще со старого компрессора достать 2 направляющие втулки в кронштейн блока и направляющие трубок подачи газа. Все направляющие со старого компрессора я переставил на новый, и теперь перехожу к установке самого компрессора. Надо заменить уплотнительные кольца, потому что они уже стали квадратного сечения. Которые я слил со старого компрессора, я хочу им помазать уплотнительные кольца перед их установкой, чтобы не повредить. Кстати, с этим компрессором шли новые болты крепления подающих трубок. И вообще все болты тянутся с помощью динамометрического ключа с должным усилием. Но, честно говоря, здесь места под этот ключ вообще нету. Поэтому я буду тянуть эти болты по своему опыту. В данный момент я произвожу вакуумирование системы, после чего добавлю нового масла чуть-чуть, заправлю газ, посмотрим на манометры, на показания, что у нас по давлению.
Итак, момент истины. Компрессор на месте. Нужное количество газа я заправил. Нужное количество масла тоже внутри. Производим запуск. Ну, во-первых, посторонних шумов никаких я не слышу. А теперь попробуем запустить сам кондиционер. Итак, по приборам, по манометрам у меня все в порядке. Кондиционер работает. Поэтому работу по замене компрессора кондиционера считаю выполненной успешно. Ну и посторонних звуки пропали. Поэтому автомобиль можно отдавать клиенту. Спасибо, что досмотрели до конца. Ставьте лайки, подписывайтесь. Пока.